Елена, сегодня играли против «Грозы-1». Самое принципиальное соперничество с одноклубниками. Я не могу сказать, что это самое принципиальное наше соперничество. Там играют люди, которые вдохновили нас хоккеем, научили нас играть в эту игру, благодаря которым мы ее полюбили и развиваемся. Поэтому мы стараемся с каждой игрой быть все лучше, чтобы оправдывать их ожидания. Надеюсь, что нам это удается. Весь турнир вы провели под руководством тренера, но сегодня он играл в другой команде. Тяжело было играть против наставника? Ну, на самом деле у нас два тренера, которые играют в другой команде, и они не оставили нас своим вниманием, и до игры дали установку, во время игры в перерывах подъезжали к нам, корректировали и поддерживали. И их поддержка в том числе, их вера в нас, она нас вдохновила, поэтому показали достойный результат. «Гроза» заняла 3-е место. Как оцениваете турнир? Я с положительной стороны оцениваю турнир, то есть мы ставили себе задачу занять 3-е место, побороться. У нас это получилось, слава богу, надеюсь, в будущем нам получится побороться за более высокие места. Но на сегодняшний момент 3-е место – это очень достойный результат. В «Грозе-2» играет единственный легионер лиги. Как с ней играется? Она же не говорит по-русски. Ну, на самом деле, Карина очень хорошо понимает хоккейный язык, поэтому играть с ней легко, приятно, вот, выполняет игровую задачу, и все отлично получается. Турнир закончен. Какие будут следующие шаги, как будете готовиться к следующим играм? Мы, на самом деле, не только в этом турнире играем, мы играем еще в мужских турнирах, то есть у нас продолжаются игры. Есть еще турниры ХЛ в Петербурге, где играют петербургские женские команды. То есть там мы планируем занять 1-е место, потому что «Гроза-1» в нем не участвует, и мы являемся фаворитами турнира. Ну, в дальнейшем, конечно, будем наращивать прогресс свой, использовать любую возможность сыграть с самыми сильными и с командами нашего уровня, для того, чтобы на следующий год еще более достойно выступить в Лиге женского хоккея. Спасибо.